На конференцію Дніпропетровської обласної асоціації органів місцевого самоврядування було винесено багато питань. Зокрема, голова обласної ради Євген Удот, який очолює асоціацію, зупинився на результаті роботи її членів у поточному році та окреслив завдання на майбутнє. Наші територіальні громади дійсно працюють як одне ціле в рамках нашої асоціації. Ряд проектів були направлені на те, щоб обучити наші громади, помочь їм об'єднатися, навчити, определяти об пріоритети, составляти проекти і так далі. Вот на сегодняшний день около 200 миллионов гривен это, – это сумма технической помощи, которую привлекли наши территориальные громады при поддержке областного совета для развития территориальных громад. Сейчас очень важно для меня, вот как для человека, который эту работу начинал, очень важно, что территориальная громада уже самостоятельно занимается тем, что разрабатывает программы для собственного развития и самостоятельно привлекает иностранный ресурс в том числе. У нас есть успешные проекты, сегодня мы на ассоциации отдельно их проговорим, где отдельная, отдельная громада уже самостоятельно принимает решения о собственном развитии, о своих приоритетах. Это вот, вот когда все очень много говорят, о децентрализации, мы ее реально делаем и делается она очень просто нужно обучить громады нужно дать им возможность э -э, и помогать за эти пять лет э, у нас образовалось огромное количество связей контактов опыта наработок и мы говорим о том, что мы не просто партнеры для международных программ, для наших межрегиональных партнеров, мы, мы друзья, коллеги, мы единомышленники, и мы готовы открыто, чтобы делиться своим опытом со всеми громадами, областями Украины. На конференції обговорювалися питання щодо децентралізації влади в Україні та організації співпраці між українськими та німецькими містами. Проаналізовані також кращі практики місцевого розвитку, які застосовуються на Дніпропетровщині.